Член і голова про факультету цілого, про те, що вже затверджено Міністерство освіти заступником міністра 22 квітня штатний розпис. Я вже не говорю про структуру, а ви тільки 27-го до вас прийшло керівництво, про щось вас там повідомляти. Була ли нова структура согласована? Госпожа Бришкина, як представник правкома, по посаді. входит состав ректората. Каждый вторник в 11 часов она слышит все новости, все задачи, поставленные перед университетом. И она слышала и принимает участие во всех совещаниях, которые шли, связаны с реорганизацией. Кто принимает решение об организации? Исключительно в члена рада. Было ли рассмотрено на заседании в члена рады вопрос о реорганизации? Дважды. И дважды этот вопрос большинством голосов был утвержден. И только после этого был подписан приказ о новой структуре и отдан в Министерство свиты И когда говорят, почему не было ответов на вопросы правкома, вот молодой человек задал, а я вам отвечу, не было ответов, потому что таких запросов не было. Переходим к мове документу. Где хоть один документ на который не было отвечено? Нет таких документов. Говорить и показывать документы – разные вещи. Это и есть ложь. Я говорю, но не подтверждаю документы. Таким образом, в Чена Рада большинство голосов приняла решение про реализацию университета. И эту структуру подписала Министерство СВИД. Вы знаете, мы подписывали Петра Владимировича Петринку, и это нас, трохи от того, что сталося, что у нас такая реализация была. Я одна нас проекторов Я не те, що сталося після того, що ми два роки з вами йде. Ми з вами на вулиці, що нас тормошать, нам, нам постійно тривога якась, кожна, нам присилають, когось прис, представляють всі тут, скажімо, люди, десь хтось спрацював, да? ми, ми готові підтримати людину, яка дійсно буде заслуговувати на увагу. Але це будуть вибори. Вибори попереду будуть. Все рівно, як би не було, ми ж кажемо, але ви повинні боротися, щоб ви не були придатком іншого університету. А це Так поведенно. це нам грозить, я вам кажу, зразу згадайте моє слово через певний час. Okay. Все.